Всем привет! Меня зовут Стефания, и я хочу поделиться своим опытом знакомства с этой продукцией замечательной, которую мы долго, я и моя семья, мы долго ждали, потому что, ну, это чудесная альтернатива всем существующим лекарствам на сегодняшний день, которые, в принципе, не употребляем, но... Бывает, что иногда есть потребность в каких-то таких как бы вспомогательных средствах, так, да, при каких-то ушибах, болях и ну, различных порезах, и просто для того, чтобы как-то укреплять свой иммунитет ежедневно. И, мы вообще ведем максимально здоровый, активный образ жизни, исповедуем ненасилие в своей жизни, за все естественное, мы стараемся как бы вот жить по, по принципу максимально все натуральное и не едим мясо, молока, сахара, всяких вредных рафинированных продуктов. Вот. И, эм, эм, ну, вот этого мы как бы ждали, потому что э, таких э, природных натуральных лекарств, потому что ну есть иногда потребность, например, ребенок. Э... Периодически постоянно есть какие-то порезы, ранения, ушибы, даже какие-то простуды, кашли, если, если происходят сопли. Вот это все у нас решается с помощью вот фитапи, апиви, фитоназина. И вот это все мажется, втирается, выкапывается в водичку апиви, в нос закапывается. И там за какие-то скорочайшие сроки мы уже прекрасно, чудесно себя чувствуем, выздоравливаем, вот ребенок, если он ошибся, он бежит, ей 4 годика, она уже знает, что есть чудо-действенное средство, она бежит сама за эту открывает ее, трет себе ранку, дует, и все проходит, и она уже счастлива, опять смеется, улыбается, и это здорово, что это есть, у моего мужа он болеет астмой уже ну, много лет, больше десяти лет, и ну, по мере того, как мы перешли на здоровое питание, на здоровый жизнь, поменяли как бы образ мысли и все такое, то есть я, мы вместе с ним проходим путь к выздоровлению, этой тяжелой болезни. И, конечно, эти средства он с радостью принял, с открытым сердцем и пользуется постоянно ими у него часто очень наблюдается состояние, когда он замерзает, ему холодно, у него мерзнут ноги, легкие, там, конечности ее. Он постоянно пользуется фитапией и чувствует, что ну, есть эффект очень хороший сильный проникающий глубоко согревающий эффект расслабляющий мышцы мускулатуру и ну, есть естественно анти такой, как бы дезинфицирующий эффект потому что чистится лимфа чистится кровь для астматика это очень важно чтобы постоянно как бы вот, очищение было ну также мы пропили фитапиклин вот, почистили желудочно-кишечный тракт ну и вот постоянно пьем АПВ, очень вкусно, полезно, чувствуем пользу, энергетику этой э, живой такой силы, исцеляющей силы, которую нам подарила сама природа. Вот, и поэтому мы очень благодарны, всем рекомендуем с знакомым, взрослым, близким. И ну, это на самом деле как бы радостно рекомендовать, как подарок, мы просто дарим, всем рассказываем всем своим друзьям, подругам, молодым мамам и представителям молодых семей, скажем так. И я бы еще вот очень порекомендовала употреблять продукцию фитапи в качестве профилактики, потому что она не имеет никаких побочных эффектов, ее можно просто всегда употреблять для того, чтобы поддерживать себя как бы в хорошем здоровом состоянии. И для деток это очень важно, у вот, которых как бы, нужно их поддерживать. Вообще, в принципе, все зависит от состояния иммунной системы. Если у них будет хороший иммунитет, они легко справятся со всеми болезнями. Вот. Поэтому просто употреблять это ежедневно, просто как норма, как профилактика, это очень важно, я считаю, и это здорово, и полезно.